Президент Асанбжани, выступая в Общественной палате, отозвался о 2 интервью, которые мы делали с вами для «Эхо Кавказа». Он упомянул ваше выражение о том, что соглашение по аэропорту может подписать только страна, которая проиграла войну. И охарактеризовал при этом вас как псевдоэкономиста. Что бы вы на это сказали, Ахра? Я могу сказать только одно. И это уже в нашем обществе широко обсуждается. Это такой ярко выраженный советский стиль управления, развешивания ярлыков. Что касается аэропорта, речь шла о том, что не прикрываться формулировкой частно-государственное партнерство и собственность народа отдавать в аренду и отказываться от прибыли на 25 лет. То, что было озвучено в мой адрес по поводу псевдоэкономиста, это не первый случай. Есть уже высказывания ранее в адрес Даура Курмазия, есть высказывания в адрес Адгура Ардзенба, от других высокопоставленных чиновников. Мы уже к этому, можно сказать, привыкли. Всех этих людей, с которыми я работал в одном правительстве, характеризует только результат деятельности. Я могу напомнить, собственное производство в 2015, 16, 17 году выросло в 2 раза. Экспорт вырос более чем в 2 раза. Республиканский бюджет вырос с 900 миллионов до 3 миллиардов 200 миллионов. До таких результатов нынешней исполнительной власти очень далеко. 4-й год у них с учетом инфляции производство не растет, экспорт не растет, не растут доходы бюджета. 4-й год республиканский бюджет еле-еле плюс миллиард. А развешивать ярлыки, это мы уже проходили в советский период. Знаете, там не понравился кто-то, он или агент какой-то разведки, или он лжеученый. Сегодня на повестке дня стоит один вопрос. Как нам от этого избавиться? Глава государства вместо того, чтобы развешивать ярлыки, должен адекватно оценивать ситуацию в стране. И если в стране один герой Абхазии собирает подписи с целью проведения референдума и отстранить его от власти, другой герой Абхазии с товарищами, ветеранами-орденоносцами создал штаб по противодействию его политике. Это говорит, что в стране нехорошая социально-политическая ситуация. И есть еще абхазский этикет, и есть абхазская мудрость. Когда абхазцы, если что-то не хотят, они не возьмут у тебя даже золото. Нельзя через колено, ломая, идти против своих граждан и любой ценой продавливать политику. Я считаю, более важно все-таки, чтобы в стране было спокойствие, чтобы в стране было согласие. В этом же выступлении в Общественной палате президент вспомнил про советские времена, про то, что аэропорт не был прибыльным, и сказал о том, что нет очереди из инвесторов. Что он имел в виду, как бы вы это прокомментировали? Глава государства, скорее всего, имел в виду, что это какое-то достижение, что, может быть, там появится инвестор у Сухумского аэропорта. Но вторая его фраза о том, что нет очереди из инвесторов, она как раз-таки характеризует тот кризис, который сложился за эти 3 года в Республике Абхазия. И источником кризиса является сама власть. И, к сожалению, понимания этого у руководства страны нет. Если в страну не идет инвестор, это только потому, что в стране нет реформ. В стране советский бухучет. В стране отсутствуют аудиторы, как отдельный институт. Без этого немыслима рыночная экономика. В стране нет закона о валютном контроле, то есть государство не контролирует движение денег. У нас нет закона о добросовестной конкуренции. У нас не реформировано страхование. У нас нет прозрачной власти. У нас нет тендеров, поэтому не идет инвестор. И надо проводить реформы. Для нашего молодого государства и для нашего народа важнее спокойствие в стране, важнее компромисс. А если мы будем все переходить на такую тональность с повышенной эмоциональностью, и говорить, бизнес должен, депутаты должны, у нас ничего не получится. И мы государство построить не сможем.
Если значительная часть граждан не согласна с такой политикой, это не значит, что это не граждане страны, и их можно оскорблять на всю страну. Через год надо будет формировать бюджет, где 85% заработной платы мы должны платить из собственных доходов. Это более 3 миллиардов рублей. Этих денег нет, потому что нет реформ. На сайте Министерства экономики Абхазии висит программа поддержки малого и среднего бизнеса. Что бы вы сказали об этой программе, насколько реально она является поддержкой для бизнеса местного? Для бизнеса эта программа не является поддержкой ни в каком виде. Они выделяют на предпринимателей по 250, по 300 тысяч рублей. В России это называют потребительскими кредитами, но никак не поддержкой бизнеса. Я когда-то возглавлял комиссию, этим занимался, у нас был потолок 5 миллионов. Для того, чтобы предприниматель имел возможность или оборудование закупить, средняя цена оборудования для малого предприятия как раз составляет в районе 2,5-3-4 миллиона рублей. Эта программа на экономику никакого влияния она, естественно, оказать не может. Вот когда мы в 2015 году просто объявили, какие мы реформы будем осуществлять, у нас, кстати, была очередь из предпринимателей, и местных, и иностранных. А почему это не было сделано? Это не было сделано по объективным причинам. Вы же помните, сколько было митингов, сколько было демонстраций. Например, декабрьский митинг 2016 года. В тот день должно было состояться совещание у президента. Там ряд законопроектов в парламенте не рассматривался, но пришлось отвлекаться на митинг. Чем это закончилось? Распуском правительства. Депутаты занялись кадровыми вопросами. Было соглашение подписано между оппозицией и властью, кто будет судьей, кто будет прокурором, кто будет вице-премьером. И страна погрузилась не в реформы, а в кадровые вопросы. Мы до сих пор не можем к этим реформам вернуться. И сегодня вместо реформ мы обсуждаем какие-то неприемлемые, непонятные вещи по созданию 30 тысяч собственников из богатых иностранцев, население, что ли, хотят разбавить. Непонятные вопросы. И опять мы куда идем? Опять идем к политическому кризису.